Всем привет! В прошлом видео спрашивал, может ли стучать двигатель из-за раскрученных вот этих болтов на масляном насосе. Все сказали, что да, по-любому это оно, из-за него стучит. Но поменяв его, даже не стал собирать, ничего, думаю, что мало ли он развалился. Поменял его на новый, поставил все новое, эту звездочку новую. Все равно все стучит. Подскажите, что может быть? Стучит вот так вот.